Отчет о работах в ЖК Скандинавия. На данном этапе у нас выполнена штукатурка всех помещений. Также сделана электрика. И в процессе сантехника. Сантехника здесь трубы из полипропилена для экономии. Ну, так пожелал заказчик. В этом помещении у нас кухня. Ребят, мастера трудятся, работы не стоят. Здесь у нас кладовая. И в этой комнате хранится инструмент. А вот там, за окном, 9 ярдов. Там у нас тоже квартира. Так, и вот еще хотел показать. Здесь у нас в этой комнате тоже электрика готова. И в ванной сантехника в процессе.